В одном селе у гражданина на попечении отца росли два мальчика, два сына. И вот окрепли два бойца. И младший как-то молвил: «Отче, наследство наше подели. Я ухожу сегодня ночью в далекий край моей мечты». Отец имение поделил и в дальний путь благословил. Вот это счастье, вот свобода! Теперь я круто заживу. Только не знал, что там болото, куда направил он стопу. В кармане деньги, все в порядке, берет от жизни все с лихвой. Запретный плод на диво сладкий, танцуй, пока ты молодой. Но вот конец, и денег нету. Пошел бродить по белу свету. Что в жизни голода страшней? Он счастлив был любой работе. Ему ж доверили свиней, лежащих пьяными в болоте. И в них увидел он себя. Что делаю я в этом крае? Ведь сколько хлеба у отца, а я со свиньями лакаю. Вернусь, покаюсь, он поймет. Пусть хоть в наемники возьмет. Пошел как есть, в лохмотьях грязных, а у знакомого крыльца сидел поникший и несчастный тот образ верного отца. «Прими распутного ты, отче, великий грешник пред тобой. Я все простил тебе, сыночек, ведь я ж люблю тебя, родной». Отец от радости такой устроил в доме пир горой. Ну вот с работы возвращался другой, послушный старший сын. Когда он к дому приближался, услышал звуки тамбурин. Узнав, что брат его вернулся, он в сердце очень осерчал. Обидевшись, в себе замкнулся, отцу ж с упреком отвечал: «Он с блудницами все растратил, а ты одел в мои же платья!» «Послушай, справедливый сын, ты моя кровь, и он ведь тоже. Ты в моем доме господин, неужто для тебя дороже самолюбивый гордый нрав? Прости его, ведь вы же братья. Он сделал грех, но, осознав, вернулся в добрые объятия. С любовью, брата, ты прими, не вспоминая про грехи. Не вспоминая про грехи.